будет Чик. Смотри-ка, все дупла заняты в саду. Не бойся, глупая Чирика. Со мной не попадешь в беду. Мы тоже без дупла. Давайте с нами вместе дупло для гнездышек в другом поищем месте. Не надо, Чик, оставь его в покое. Совсем не страшно, а смешно. Смотрите, это просто чучело. И шляпу рваную оно на ком соломы нахлобучило. Чирика, видишь? Свободная. Здесь будет сухо и тепло. Местечко превосходное. А ну, скорее лети сюда. Мы не останемся без дома. Тут все, что нужно для гнезда. И в шляпе пух, и в голове солома. Мы будем жить с тобой одни. Кругом ни близких, ни родни. Давай, Чирика, не робей! Я самый храбрый воробей! Спасайся, Чик! Беда, беда! Ужасный зверь ползет сюда! Теперь он будет знать, несчастный забияка. Я на него как коршун налетел. Ну, он тебя чуть-чуть не съел, однако. Я сам его чуть-чуть не съел. Чик, все же нам пора подумать о гнезде. Где мы найдем дупло? Где мы найдем? Везде. Возьму и прогонюсь сейчас отсюда Чива. Он поступил со мной нечестно и трусливо. Он выбирал удобные места, покуда я чуть-чуть не съел кота. Чик, погоди, ведь так нельзя. Они соседи и друзья. Послушай, Чик, лети своей дорогой. Тебя не трогал Чиф, и ты его не трогай. А вам какое дело до него? У нас один за всех и все за одного. Вот я сейчас один со всеми вами справлюсь. Недаром я грозой котов и кошек славлюсь. Ну что с тобою, милый мой? Ты жив? Да, жив, но не совсем. Мне очень плохо. Ой-ой-ой. Как же я им задал всем? Не ты им задал, а тебе они изрядно задали. О нашей будущей судьбе подумать нам не надо ли?
Нельзя вернуться нам назад. Нас воробьи не пустят в сад. И где же мы в конце концов с тобой выведем птенцов? Не беспокойся. Я всегда найду местечко для гнезда. И уж во всяком случае не худшие, а лучшие. Как весело у них тут, на высокой горке. Давай и мы гнездо себе устроим в норке. Послушайте, вы, кажется, синица. Нет, ласточка. Но это все равно. Нельзя ли нам на горке поселиться? Жить у реки мечтаю я давно. Пожалуйста, у нас свободных норок еще осталось 30 или 40, и все вполне пригодны для гнезд. В любой из них устроитесь отлично. Вы, если я не ошибаюсь, дрозд. Я воробей. Ну, это безразлично. Я к оскорблениям не привык. Я страшный чик. Я грозный чик. Я чик-силач. Я чик-храбрец, неустрашимый удалец. Мы тоже не боимся никого. У нас один за всех и все за одного. Да? Все за одного? Мне кажется, Чирика здесь как-то неуютно. Слишком дико. Обрывы, река, облака. Того гляди, намнут бока. Здесь мы гнездо себе совьем и заживем с тобой вдвоем. А сколько зернышек рассыпано и крошек! Ой, Чик, смотри, смотри туда! Чего ты испугалась? Ерунда! Ведь я гроза котов и кошек. А это просто старый спящий кот. Но он, по-моему, еще страшнее, чем тот. Со мной, Чирика, не робей. Я самый храбрый воробей. Вот, погоди, еще придет пора, и вовсе выгоню котишку со двора. Осторожнее, скорлупки у них еще ужасно хрупки. Ты их нескладный воробей случайно клювом не разбей. Зачем напрасно волноваться? Могу же я в конце концов хоть 5 минут полюбоваться на наших будущих птенцов. Чирика-кот! Чирика-кот! Спасайся! Он к тебе идет!
самый жалкий воробей. Я всех трусливей и слабей. Я не сумел спасти гнезда. Я хуже всякого дрозда. Ты храбрый, Чик. Ты, Чик-силач, не плачь. Пожалуйста, не плачь. И в нашей жизни из-за туч еще пробьется солнце луч. Какие детки у нее, Чирика! Давай мы с тобой там, на высокой горке, собьем себе гнездо в уютной теплой норке. Там красота, там высота, и там, наверное, нет кота. А что мне кот? Довольно, Чик, довольно. А ты понимаешь, вырвалась невольно. Летим. А, пожалуй. В добрый час. И снова будут птенчики у нас. Какой смешной, беспомощный и хилый. И вовсе не смешной, а очень даже милый. И весь в тебя, от клюва до хвоста. Действительно, какая красота! Пусть ваши детки подрастают, а мы их выучим летать. Летать, как ласточки летают, и на лету жучков хватать. Летать научим их, чудесных птенчиков твоих. Уж эти ласточки, уж эти стрекотуши. А ты, отец, чего развесил уши? Обязанность свою не нужно забывать. Лети, голубчик, корм для деток добывать. Тебе, конечно, интересно слушать. А малым деткам интересно ужасный кот ползет сюда. Тише,
как мы, Чирика. Мы все за одного, от мала до велика. Чуть не оставили разбойника-кота без головы и без хвоста. Пока ты был один, то как же не сознаться, что каждого кота ты должен был бояться? А вот теперь, когда ты окружен друзьями, коты тебя, глядишь, бояться будут сами.